по дороге с облаками, по дороге с облаками. Очень нравится, когда мы возвращаемся назад. За день много находились, отдыхать мы заселились. Вот сейчас мы отдохнем, завтра снова в путь пойдем. Только засыпать мы стали, комары на нас напали. Вокруг нас они летают, покусать всех нас желают. Мы всю ночь их отгоняли и к утру сильнее устали. Я же их перехитрила, свое чучело слепила. Не смогли мы отдохнуть, не пойдем мы дальше в путь. Знаю, что нам предпринять, чтобы ночью крепко спать. Двери на балкон купили, но они не подходили. А давайте мы возьмем, двери сами соберем. Забор быстро распилили, себе двери смастерили. Двери нужной формы встали и проход весь закрывали. Комары вновь прилетали, но мы двери закрывали. Комары в них застревали, отдыхать нам не мешали. Мы в город изумрудный, идем дорогой трудной. Гудвин, рады мы тебе. Что хотите вы себе? Ты домой меня верни, сердце мне. А мне мозги. Ручками я вот махаю, все желания выполняю. Обмануть нас всех хотят, это куклой шевелят. Дым над Гудвином поднялся, и волшебник наш смотался. Его пятки там сверкали. Что ж мы ждем? За ним погнали. И куда теперь идти? Три прохода впереди. Если б мозг имел тогда, я б сказал, что нам туда. Коля решил задачу в срок, умным стал мой котелок. Мимо не могу пройти, надо мышку мне спасти. Если мышку жалко мне, значит, сердце есть во мне. Тимень впереди встречает. Свой фонарик я включаю. Посмотрите, монстр в пятне. Что-то страшно стало мне. Тут включается вот свет. Клац! Мышка есть, а монстра нет. Гудвин, значит, был обман. Не волшебник, а чурбан. Как же мне домой добраться? Мне придется тут остаться. Знаю я, как нам с тобой улететь к себе домой. Эй, железный, хоть сюда! И скорее дуй туда! Молодец, ты долго дул, шар воздушный нам надул. Меня пакость забавляет, пусть собачка полетает. Что за вихрь налетел? Мой Татошка улетел. Пока Татошку мы ловили, шар воздушный упустили. Тучку в небе протыкаю, ведьму сверху поливаю. Ведьму мы-то проучили, полет к дому пропустили. Очень мне, ребята, жаль, шар уносит меня вдаль. Супер туфли надевай и домой ты улетай. Как ракета в небо взвились, с облаков домой спустились. Ура! Папа, мама! Хватит просто так грустить. Надо что-то сотворить. Книга «Роботы для нас». Изучу я прямо сейчас. Корпус клею, кручу гайки. Все поставят ему лайки. Механизм мой закрутился. Робот сразу оживился. Интеллект, давай дружить. Ему зло с тобой рубить. Робот ноты круто знает. Суперский музон играет. Робот может замереть, чтоб с него писать портрет. Робот мой не устает, вверх баланчик подает. С ним случились нелады. Ох, не любит он воды. Не туда там ток пошел. Робот мой с ума сошел. Перестал он вдруг играть. Робот стал во все пулять. Все вокруг он обстрелял, чуть в сестренку не попал. На гитаре вот играл, терминатором вдруг стал. Эй, сестренка, выходи, робота ты отвлеки.
Робот стрелы выпускает. Тихо, сзади подползаю. Знаю, как стрельбу пресечь. Нужно вот таком извлечь. Неисправность устраняем. Робота мы осушаем. Все, что было, лишь пустяк. Снова робот наш добряк. Тут варенье содержалось, но чуть-чуть его осталось. Банкой тряс и ей махал. Каплю джема я достал. Хлеб и джем в рулет скрутил. Сладость я не ощутил. Львенок, к нам скорее мчи. Много фруктов нам тащи. Вот к деревьям подъезжаю, фруктов тут насобираю. Ничего я не сорвал, больно с поезда упал. Пнул я дерево в ответ, был я яблоком огрет. Надо механизм собрать, чтобы дерево пинать. По деревьям постучали, урожай насобирали. Вишню, сливу я пинал, много фруктов я набрал. Все в свой поезд загрузил, горком в землю добурил. Супер. Печку папа растопил и варенье наварил. Три варенья положил, хлеб в рулетик закрутил. Вот, сыночек, жуй скорей, мой рулет теперь вкусней. Он красивый, спору нет, только свой скручу рулет. Толще хлеба будет джем. Вот такой рулет я съем. Вот это вкуснотень. Надоело мне играть. Буду просто отдыхать. Ну-ка, смайлы, вылетайте. Львенку вы урок задайте. Смайлы в комнате летают. На меня все нападают. Мозг я свой на всю включаю. Как поймать их всех, я знаю. Я к компьютеру примчал, папку нужную создал. В нее смайлики влетают и назад не выбегают. Вот подушку запускаю и ловушку закрываю. Меня смайлы обхитрили, на диване окружили. Пора мне чуть-чуть вздремнуть, лечь немного отдохнуть. Смайлов снова обхитрил и розетки все закрыл. Face ID меня считал, внутрь смартфона я попал. По иконкам я взбираюсь, к батарее направляюсь. Я крутяк, всех обхитрил, и смартфон я разрядил. Смайлы все скорее летите и розетку мне найдите. Зарядиться вам не дам и розетку не отдам. Ура, я победил, класс. Грузовик скакал, катился. Кузов сзади сам открылся. Мимо дома проезжал. Ценный груз он потерял. Что за ящик тут лежит? Кто внутри его стучит? Инструмент скорей хватай. Ящик быстро открывай. Вот так слоненок-мамонтенок. С нами весело играет. По двору он нас катает. Слон скучать нам не дает, трюки цирка выдает. Мечи крутит, просто класс! Мы в восторге все сейчас. Мама с папой явились, и слону все удивились. Маме подарил цветочек. Легким вдруг прицеп мой стал, я слона же потерял. Пока слон нам фрукты рвал, за ним клоун приезжал. Ты меня, мой друг, заждался. Ты пропал, я испугался. В кузов лезь скорее опять. Едем дальше выступать. Покасики, слонясики. Дно бурили под водой, оказались над землей. Чтоб лепешкой нам не быть, парашют пора раскрыть. Парашют наш просто класс. Он сегодня всех нас спас. Мы теперь уж не парим, камнем в пропасть мы летим. Чтоб не ввергнуться в пучину, выдвигаю я пружину. Как мы чудно поскакали, только что-то вдруг сломали. На осколки мы спустились и колеса прохудились. Кто сломал мне деревцо? Береги свое лицо. Я совсем тут не шучу, бур у вас я откручу.
И ваш ржавый тарантас разломаю я сейчас. Не хотели мы ломать. Деревцо ты можешь взять. Если дашь ему воды, вырастут на нем плоды. Поливай его почаще. Что за дивный вкусный плод? Сладок он, как майский мед. Извините, что рычал. У машины бур сломал. А колеса? Как добраться? Не вопрос. Отнесу вас без колес. Пока, друзья. Добрый день. Привет. Ой, огромный медведь. Наверх по ступенькам. Ой, он не отстает. Мост закончился? А вот так. Не поймал. Ой, я сел на Пакмена. Остановись. Пакмен, стой. Полетели сюда. Ура, земля. Хватит полетов. Ой, что-то снова меня преследует. Запрыгивай, малыш. Еще чуть-чуть, и мы лепешка. Ой, мы в тупике. Супергерой Пирамидка идет на помощь. Вот и все. Это же фрагменты железной дороги. Эти сюда, а эти вот сюда. А вот и поезд. Чудесный город, так ведь? Малыш, ты здесь? Тихо-тихо-тихо-тихо. Мой выдумщик. Животами не урчите. Торт вкуснейший проглотите. Он холодный, и, увы, мы немножечко больны. Эх, я так старался. Никому тут не грустить. Знаю, чем всех угостить. Мы блинов вот наколотим и горячими проглотим. Печка, правда, уж мала. Будет греться тут года. Чтобы нам блинов напечь, нам нужна большая печь. Лава, хватит просто течь. Ты блины нам будешь печь. Получилось! Ай да я! Сковородку мне, друзья! Ваюшки, будем есть оладушки! Вот, нагрелась! Не зевай! Тесто внутрь наливай! Чтобы вкус блина стал краше, соком я его украшу! В животе сильнее урчало, и работа зашкварчала! Вот такие лишь блины в рационе быть должны. Получился блинный торт. Вы отведайте сей сорт. Йети, ты нас удивил. Голод наш ты утолил. Лучший повар — это ты. И бомбезные блины.